северо-западу от Сибин, близ трассы Усть-Каменогорск-Алматы, среди пологих холмов возвышаются остроконечные пики Айртау, высотой более 1000 метров над уровнем моря. Словно иглы церковных шпилей вырисовываются они на фоне неба, за что и получили название – монастыри. Самое крупное из группы монастырских озер – озеро Аир площадью 900 гектар. Ангел крылья отряхнул, грянул дождь и серебристо, засияли травы, листья, гром веселый громыхнул. Семицветный вспыхнул свет, это ангел Азаруя, яркой радугой рисуя, очертил на небе след. Удаленность от населенных пунктов позволила сохраниться многому в окрестностях монастырей. Дикий баран, архар казахстанского подвида, занесен в Красную книгу. Из редких видов птиц уже знакомые нам журавли-красавки, многочисленные жаворонки. Пустельги. А это нора серых сурков. Порхает бабочка меланаргия, приземляясь то на пустырник обыкновенный, то на диковинную фирулу. Целая коллекция можжевельников, колючий сибирский, мягкий казачий и лужно-казачий. За селом Георгиевка наш маршрут резко разворачивается на юг, к Зайсанской котловине. Первый водоем на этом пути в прожженной солнцем степи – Чарское водохранилище. Оно образовалось в результате возведения плотины на реке Чар. В водах водохранилища плещутся большие поганки – чомги. На пустынных берегах свидетели былых эпох – мазары. Время. Среди желто-лимонных барханов ощущается по-особому. В пустыне оно течет медленно, неторопливо. Для путника возможность, наконец, убежать от бесконечной суеты города и поразмышлять над вечностью бытия. Вот как красиво и мудро размышляет Абай над категорией времени. Стук часов – не робкий шелест забытия. Это судорожный ропот бытия. В каждом звуке чья-то жизнь и чья-то смерть. Не уйти, не обмануть, не претерпеть. Знак прошедшего, скользящий этот звук, знак минувших радостей и мук, знак, подсудный лишь усталому уму. Чем дальше на юг, вглубь Зайсанской котловины, тем скуднее, но и своеобразнее растительный мир. Большую часть котловины занимают полупустыни и пустыни. Один из таких безводных уголков – пустыня Муюнкум. Расположена она на юго-западном побережье озера Зайсан. Между небольших пологих барханов, песчаных холмов произрастают характерные для этих ландшафтов сухолюбивые растения. Эремастахис или пустынноколосник, брунец толстоплодный, завезенный когда-то из Америки и распространившийся почти по всему Казахстану. Брунец, как и многие растения пустынь, имеют мощную корневую систему, позволяющую доставать влагу с больших глубин. Среди растений пустынников солянка, перекати поле, острогал, осока, полынь, серая и эремрус. И даже акация, но опять же песчаная, качим или качиш и роскошные зонтики кермека, как паруса среди безбрежных песков. Весной пустыня полна жизни, снуют по пескам бесшумные рептилии. Одна из них – разноцветная ящурка, постоянный обитатель муюнкумов. Зайсанская круглоголовка – эндемик Зайсанской котловины, то есть такой в мире не встретишь нигде, внесена в Красную книгу Республики Казахстан. Ящерица при опасности способна быстро зарываться в песок. Весной между самцами происходят своеобразные турниры.
Сильнейший остается хозяином облюбованной территории. Не менее активно занимается земляными работами, углубляя свою нору краснощекий суслик. Зверек осторожен, ведь его враги – хищный орел и лисица. И, конечно же, самый представительный обитатель пустыни – двугорбый верблюд – Бактриан, корабль пустыни.